Друзья, Тур де Франс 2026 превратился из главной многодневки сезона в жесткую войну лабораторий на колесах. Гонщики готовы на все, чтобы сэкономить еще один дополнительный ватт мощности. И в этом ролике мы разберем 9 самых безумных технологических приема, на которые идут инженеры и гонщики в погоне за парочкой лишних ватт и аэродинамикой. Но и самое главное, я не исключение, и как действующий гонщик-любитель также прибегаю к подобным способам повышения мощности. В конце я расскажу о своем 10-м способе увеличить производительность во время гонки. Поэтому, друзья, обязательно досмотрите этот ролик до конца. Ну а сейчас самое время поставить ему лайк, ну и подписаться, если вы этого еще не сделали. Гран-Ди-Пар, ну или начало гонки в Барселоне, превратился в настоящий полигон для испытаний. Главная многодневка сезона уже в самом разгаре, и команды прячут свои новинки в глубине грузовиков, подальше от чужих глаз. В то же время журналисты и фанаты ведут настоящую охоту за каждой секретной деталью, пытаясь рассмотреть новые тренды и лайфхаки. Тур де Франс – это главная гонка планеты, где цена ошибки слишком высока. В таких условиях никто из фаворитов не хочет рисковать. Именно поэтому здесь каждый болтик велосипеда доведен до абсолютного идеала. Борьба же идет за доли секунды. И если раньше все спорили, что же поставить, 25 или 28 мм, теперь ответа просто нет. Тадей Погачар на разделке внезапно вернулся к узким 25-мм покрышкам. В то же время команда Висма выигрывает командную разделку на толстых покрышках 30 мм, а на широких ободах такие вообще раздуваются до 33. Друзья, что тут важно понять? Что самой быстрой ширины просто не существует, ведь все зависит от того, как конкретная покрышка дружит с аэродинамикой вашего обода и вашей рамы. И, кстати, еще хочу отметить неудачу команды Астана на командной разделке. Парни на полной скорости влетели в люк ливневки. Гении, организаторы просто покрасили его розовой краской. В общем, 4 гонщика Астаны улетели на полной скорости в асфальт. Привет, последнее место на этапе. Забудьте о жестких правилах UCI по ширине руля. Международный союз велосипедистов сбавил обороты и официально разрешил расстояние между пистолетами всего 280 мм. И этот экстремально узкий хват стал новым стандартом пелотона. Главные фавориты – Погачар, Винегар и Ремко – массово пересели на узкие рули шириной до 400 мм. Причем такие рули расширяются исключительно в нижней части для сохранения контроля на спусках. Даже Ван дер Пул, который долго оставался последним фанатом широких рулей, наконец-то сдался. Он перешел на 350 мм ради аэродинамики. А тренд на короткие шатуны 160 или 165 мм окончательно закрепился в гонках с раздельным стартом. Ну, какое в этом преимущество, спросите вы? Друзья, как всегда, тут все очень просто. Когда гонщик садится в максимально аэродинамическую позицию и прижимается к рулю, в верхней точке положения педали его бедро может зажиматься, ну и дыхалочку перекрывает. А короткие шатуны раскрывают этот угол в тазобедренном суставе, открывают дыхалочку, ну и позволяют выдавать максимум мощности в самой злой посадки. Лимит UCI в 6,8 кг – это проклятие для механиков. Велосипед Винегара весит всего на 10 граммов больше – 6 килограммов и 810 граммов. Одна слетевшая наклейка и дисквалификация. Кстати, это уже случилось с Лореной Вибис на женской Giro. Оказалось, что ее Specialized Tarmac SL8 весил 6,78 кг, а это на 20 граммов меньше официального лимита UCI. В общем, Вибис тогда дисквалифицировали. А вот байк Погачара весит на целых 440 граммов больше. Разница кажется огромной, но Тадей делает ставку на аэродинамику и 2 звезды спереди, которые и добавляют этот вес. Вы не поверите, но судьба этапа может решиться маленьким кусочком изоленты за 100 рублей. Механики Висма и Инес зашли слишком далеко. Они заклеивают изолентой абсолютно все. Отверстия в осях педалей, головки болтов на подседельном штыре и даже вырезы в лапках заднего переключателя. Любое открытое отверстие – это лишнее сопротивление воздушному потоку. Команде Инес заклеили лентой даже дырочки на осях, чтобы они не портили аэродинамику.
Производители следят друг за другом как спецслужбы. Specialized прятали свой новый разделочный шифт до последнего под зебрами и чехлами. Но когда его рассекретили, эксперты заметили очень странную вещь. Новый байк Ремко подозрительно похож на старый Кальнага Пагачера. У него такое же массивное заполнение пространства между подседельной трубой и колесом. А новый Кальнага TT2 Пагачера, наоборот, выглядит почти как старый Specialized. Короче, бренды просто копируют лучшие идеи друг друга, и все в погоне за идеальным балансом. Кстати, о таком клонировании я рассказывал в ролике про Найнеры, которые уперлись в тупик своего развития. Сегодня идеальный двухподвес для кросс-кантри выглядит одинаково у большинства топовых брендов. Европейская жара бьет рекорды. Команды и организаторы идут на крайние меры, чтобы спасти гонщиков от перегрева. И в НС перед стартом разделки нашли решение. Гонщики сидят, опустив предплечье в лотки с ледяной водой. Это, кстати, старый трюк трековых спринтеров. Он охлаждает кровь и снижает общую температуру тела, но при этом оставляет мышцы ног разогретыми и готовыми к работе. А вот UCI даже пришлось менять правила прямо на ходу. Теперь они разрешили дополнительные зоны питания, чтобы гонщики просто не закипели под солнцем. 3D-печать в пелотоне теперь повсюду. Команды печатают абсолютно все. От кастомных заглушек рам до рулей и седел. Например, в команде Висма напечатали крошечную заглушку, чтобы закрыть отверстие в рельсе подседельного штыря. А у Тома Питкока на его Пинарелло вообще стоят напечатанные крепления для кнопок переключения передач. Это и есть те самые микроприемы. По отдельности, конечно, мелочь, но в сумме они экономят те самые несколько ватт, которые решают судьбу этапа на финише. Когда ты едешь разделку на пульсе 190, ты реально плохо соображаешь, ведь вся кровь у тебя ушла к мышцам. Но команда Lidl Trek и Alpecin придумали гениальное решение. Они нанесли на рамы и вилки яркие цветные полоски, уникальные для каждого гонщика. Но зачем это нужно? Тут все очень просто. Увидев цвет полоски, лидер мгновенно понимает, кто именно из товарищей по команде сейчас его везет и в каком порядке они должны меняться. Это полностью исключает хаос в командных разделках, а в условиях кислородного голодания цвет работает быстрее и надежнее любых слов. Ну и как обещал, самый интересный прием, который лично я использую на каждой гонке, это самоклеящиеся полоски на нос, ну или расширители носовых проходов. Механика тут очень простая. Полоска принудительно раскрывает крылья носа, не давая им схлопываться при мощном вдохе. Дышать становится ощутимо легче, особенно на пульсе во время гонки. В любительской среде ходят легенды, что это дает аж плюс 5% к МПК, максимальному потреблению кислорода. Но будем честны, реальных научных доказательств такого скачка производительности нет. Тем не менее, штука реально рабочая. Взгляните на Tour de France, ну и Кубки мира по кросс-кантри. Многие гонщики постоянно выходят на старт с такими полосками на носах. Даже если это минимальный выигрыш, согласитесь, если тебе комфортнее дышать в подъем, ты быстрее едешь. Друзья, теперь ваша очередь. Пишите в комментариях, какой из этих 10 приемов понравился вам больше всего. Что из этого вы уже используете, ну или собираетесь попробовать во время гонки. Ну и, конечно же, не забывайте про лайки и подписочки. А мы с вами увидимся в следующем ролике.